В Тбилиси прошел судебный процесс с участием экс-президента Грузии Михаила Саакашвили. Его, наконец, доставили в здание суда. На слушании было допущено только общественное вещание, хотя один из адвокатов Саакашвили, Шота Тутберидзе, имел возможность вести прямую трансляцию из зала суда в течение нескольких минут. На кадрах видно, как Михаила Саакашвили помещают в забаррикадированную зону для осужденных. Отметим, что на суде адвокаты исполнили гимн Грузии, в связи с чем коллегия судей сделала им выговор. Для информации, Михаила Саакашвили обвиняют в массовом разгоне протестующих 7 ноября 2007 года, вторжении на телеканал Имеди и преступном захвате имущества Бадри Патаркацишвили. Бывшему президенту Грузии предъявлено обвинение по статье 333 Уголовного кодекса Грузии, которая предусматривает злоупотребление служебным положением, повлекшее существенные нарушения прав физического или юридического лица, общества или государства. Указанный приговор предусматривает наказание в виде лишения свободы на срок от 5 до 8 лет. Саакашвили на суде заявил, что не признает прокуратуру и грузинскую судебную систему. Он сделал это заявление перед судом 7 ноября. «Я не признаю прокуратуру и грузинскую судебную систему. Я здесь не для того, чтобы сниматься в заранее написанной комедии», сказал Саакашвили. В то же время судьи обратились к Саакашвили, чтобы обвиняемый имел право пить воду, на что Саакашвили ответил, что ценит их доброту. А на суде адвокат Бека Басилия обратился к судьям с ходатайством разрешить всем телеканалам освещать процесс. «Сегодня мы являемся свидетелями позорного, но исторического процесса. Третий президент присутствует и впервые имеет возможность высказаться. У нас есть петиция к вещателям, которые просили права освещать это в прямом эфире», сказал Бека Басилия. В то же время судья Нина Элиашвили обратилась к адвокатам с просьбой прекратить трансляцию слушания в социальной сети. «Выключите трансляцию, в противном случае покиньте зал. Прошу судебных приставов отреагировать на это», сказал судья, после чего адвокаты прекратили вещание. Общественный телеканал транслировал заявление судьи и адвоката Михаила Саакашвили. Как Саакашвили отметил в своем выступлении, до момента плена он имел возможность пообщаться с населением и увидел, что грузинский народ очень недоволен. «Прежде всего, я хочу поприветствовать людей, стоящих на улице, поприветствовать грузинское общество. И хочу задать вам вопрос. Я свободно гулял по Грузии несколько дней. У меня была возможность общаться с людьми до того, как меня взяли в плен. И я увидел, что люди очень расстроены. Люди не хотят, люди практически не улыбаются. Люди очень недовольны. И я хочу сказать вам, мой дорогой грузинский народ, я хочу спросить вас, скучали ли вы по чувству гордости за свою страну? Не упустили темп и драйв развития? Не пропустили новизну и реконструкцию? Не соскучились по любви и теплу? Не пропустили празднование победы? Если вы все это упустили, то нужно бороться вместе», сказал Саакашвили. Как отметил Саакашвили, он, несмотря ни на что, прибыл в Грузию, где, по его словам, он точно знал, что его могут ликвидировать по дороге.